Хочу, чтобы здесь никогда не проложили асфальтированные дороги. Никогда. Салют, братва. Вот так мы просыпаемся. Я простыл вообще нахрен. Это не здесь, а в своей хижине в деревянной. Горло болит, сопли текут. Ну и сам я такой доходяга. Приехали в Сан-Маркос, не ближний путь и время. Решил болеть так на ногах, короче. Цоколь каменный, из камня цоколь. Прикольно. Пока сижу на горшке, не теряю время зря. Вот вам обзор на санузел. Душ, раковина маленькая, зеркало. И горшок. Горшок сейчас покажу. Туалет сухой. Первый раз с таким сталкиваюсь. Ну, наверное, в автодомах такие же стоят. Тут вот, короче, какаешь, потом засыпаешь опилками, писаешь, там заливаешь жидкостью. В общем, смотрите прикол. Вешалка для полотенец. Опа. Тут вообще много очень бутылок в этом доме. Ну, душ стандарт. И окошко вот такое. Кругленькое. Вот так наш номер выглядит. Тут я спал. Тут Надя. Там уже солнышко. Тут вот такие окошки. И бутылки, бутылки, бутылки. И там у тебя горы вообще, так клево. Ну, мне очень прям вообще понравилось. Ну что, мы похожи? Вот так бы на пару снимать влог. Давайте покажу вам хостел, в котором мы остановились, и пойдем смотреть город. Нашли мы его случайно, просто искали самый дешевый, который нам ответил, его и забронировали. И уже по фотографиям было видно, что это какой-то необычный, прикольный хостел. Но когда мы приехали, он нас удивил и порадовал еще сильнее. Владельцы хостела за жизнь в гармонии с природой, поэтому они не расчищали здесь всю территорию от дикорастущих деревьев, а расчищали только площадки под сами домики или под тропинки. Домики построены из природных материалов, это глина, камень и дерево. И на одном домике даже крыша выполнена по технологии живая крыша, и на ней растут растения. Также они выращивают маленький огородик, овощи с которых можно взять себе утром на салат. И выращивают курочек. Кстати, ямы, из которых бралась глина для строительства домиков, теперь используются как маленькие пруды. На территории множество уютных, необычных, укромных местечек среди деревьев, кустов, цветов, где можно посидеть, понаслаждаться видами, побыть наедине с собой, поработать, позавтракать. В общем, абсолютно случайно остановились вот в таком необычном месте. Напишите в комментариях, были ли вы когда-нибудь в глиняных таких домиках и похожих хостелах. Все, мы вышли в люди, спустились с нашего хостела, который вообще там участок выходит, ну прям прилично подниматься квартал, наверное, по дороге. Вот, и сейчас буду снимать здесь все, что вижу. Наверное, много буду снимать, потому что я еще и снимаю для себя, и мне прям хочется, ну, именно эти кадры сохранить. Вот то, как здесь все устроено, мне очень нравится. Вот смотрите, сзади меня стоит домик, дерево заплетенное вьюном, и дом без забора. А тут еще, я не знаю, почему-то его называю бутылочное дерево, правильно, неправильно, вот оно с шипами. Ну просто вид, вот стоит просто домик, просто без забора. Пальма вот эта вообще, конечно, я ее увидел, офигел. Смотрите, какая она толстая, огромная, и она зажата между другими деревьями. Вот тоже дерево. Оно нереально толстое. Ну как нереально, конечно, здесь толще. Вот с этой стороны оно выглядит очень толстым. Сейчас машина будет проезжать. Как бы приличное. Мне кажется, вот так на него смотришь, тут почти 2 метра. А здесь беседка, домик, гаражик. Тоже большое толстое дерево. Очень много у всех бассейнов. Но это вообще мы еще, когда в Дерке жили, обратили внимание, что даже небогатые домики бассейны имеют. Вот здесь прикольно. Покрасили штукатурку таким бирюзовым, бассейн бирюзовый. Миссион. Вот какой-то такой домик. Прикольно. Мы решили, поселок очень маленький, я сейчас, наверное, покажу на карте. Он такое ощущение, если мы правильно поняли, то тут вообще, ну, весь поселок, я не знаю, кварталов на 10.
ну, на 15. Но это не весь поселок, а именно центральная часть. А так дороги уходят в горы, и там уже какие-то улочки, какие-то домики. И мы решили пройтись сначала в общем, по всем улицам. Хочу пройтись, посмотреть, как здесь, какие домики, как тут, что вообще. Смотрите, растет дерево, да? Это Надя заметила, я даже не обратил внимания. Но я кактус заметил, что вот он кактус, огромный кактус. Я смотрю, огромный кактус. А тут он растет из дерева. Смотрите, второй такой же кактус. На этом же самом участке, просто вот ближе к дому. Тоже, ну тот выглядел более эпично, конечно. Этот сильно он густой. Купольный дом, смотрите, настоящий купольный дом стоит. Там ворота. Все заросшее. Огромная пальма. Там много цветов прикольных. Вообще прикольный дворик. Тут вот такой аккуратненький дворик. И стоит холодильник типа нашего Зила. Поддоны желтым цветом выкрашены. И как прикольно смотрится все. Уютненько. Далеко стоит. Но вот видите, там каких-то 30-х, наверное, годов. Может еще раньше даже. Стоит под деревом аппаратик. Вот это центральная трасса, видимо, выезд на центральную трассу. И в самом городе нету асфальтированных дорог. То есть вот там впереди, мне в телефоне не видно, впереди уже начинается, вот красная машина притормаживает, и там начинается гравийка. Здесь вот такой магазин стоит. И вот Сан-Маркос Сьеррас. Мы сейчас идем с Надей. Надя тоже что-то снимает. Короче, я сейчас просто иду. Вот этот город Сан-Маркос. Я сейчас прочел и про него, и это так и есть, что в городе нет асфальтированных дорог. Вот, то есть мы там кусочек асфальтированной дороги видели, это просто въезд в город и все, да? И я иду. Мы уже ходили по маленьким городкам, там Виолет, Массе, вот где мы живем, Коскин, там есть участки, вот такие глубокий пригород, да, где нету асфальта. И ты ходишь такой, думаешь, блин, ну вот когда-нибудь, интересно, здесь проложат вообще асфальт, или здесь никогда не проложат, типа дорога пыльная. А здесь я сейчас иду по этому городу, и я понимаю, что я не хочу, чтобы здесь никогда не проложили асфальтированные дороги. Никогда. То есть, ну, прямо... Если здесь будет асфальт, то уже, вайб в какой-то степени потеряется. Мы пришли в коммерческий центр. Вот так выглядит просто улица. И коммерческие точки. Ну, что-то не работает. Возможно, что-то в туристический сезон вообще только открывается. Может, кто-то просто сегодня не вышел на работу. Сегодня еще и воскресенье. Может, кто-то после обеда выйдет, а может, кто-то уже на обед ушел. Еще вроде не обеденное время, но уже можно-то и пойти пораньше немножечко, правильно? Типа коммерческая точка такая.
Запатеро. Это, наверное, ремонт обуви. Тут я не пойму, но это вижу просто, что это хозяйственный. Идем вот по центральной улице. Тут хостел Хараканда. По-испански примерно так. И я такой сразу подумал, что наш хостел намного круче, чем если бы мы здесь жили. Повезло нам так выбрать этот хостел наш, конечно. Мы вышли прямо на центральную часть города. Здесь такой парк с большими деревьями, красивый. Кафешка такая большая, приличная. Наверное, мы еще не видели пока здесь таких огромных кафетериев. Google Maps. Указатели. Это... Как она, жар-птица называется, я забыл. Вот еще памятник какому-то животному. Мне кажется, что это ленивец, но я могу ошибаться, конечно. Тут вот какой-то такой пират стоит. Между двух пальм. Так, насчет кафешек. Я смотрю, в общем, этот парк просто по кругу окружен кафетериями. И здесь много разных кафешек. Вот здесь вообще столики стоят на другой стороне от кафешек. Такая деревушка маленькая. А вот центральная часть здесь закрыта для проезда машин. То есть вот машина едет, она сейчас будет направо поворачивать, потому что здесь закрыто. Вот она поворачивает. И вот эта часть с кафешками, она закрыта от проезда машин. Здесь какой... А, это хостел, кстати, тоже. Ну, приятный хостел. Но наш, возможно, мне даже нравится больше. Панкасера. Это домашний хлеб здесь продают, значит. Автобус стоит. Я человек простой. Вижу автобус на участке, я сразу иду к нему. Может, это, конечно, автодом на ходу. Но мне кажется, что это уже просто дом стационарный из автобуса. Здесь какая-то опять оживленная такая, ну как, густонаселенная улица. И вот автодом привлек мое внимание. У него сзади крепеж под мотоцикл, скорее всего. Вот такой прикольный цветной автодом. Он, скорее всего, на ходу. Какая тачка под пальмой. И вот такой домик тоже прикольный. А на этой стороне, вот так неожиданно, фурахерия, это как будто для животных корма. И здесь что-то для животных. Ла жапа. И дерево по центру дороги. Типа кольцевая. Перекресток, посередине дерева. Вот второе, кстати, да, дерево на дороге. Ну, его, видимо, тут сбоку объезжают. Опять деревья посреди дороги. Молодцы, не спиливают. Проложили дорогу по краям, и нормально. И прикольно. Подошли к краю города. Чтобы вы понимали, как вот город заканчивается. Все. Вот так вот идешь себе по окраине города. Там сзади Надя идет. Мы, короче, подошли по карте. Там не очень было понятно, есть ли выход, но там должна быть речка. И мы хотим вернуться обратно в центр вдоль речки. Можете делать ставки. Получится у нас это сделать или нет. Тут столько тропинок, и я потерялась. Так, а ты где? Вот здесь? О, я тебя вижу! Я тебя нашла! А что ты бежишь? Я ж тебя вижу. Все, он убежал, его не видно. Прикиньте, все вообще. Тут можно в квест играть. И реально можно заплатиться. Это вообще что за места мы такие? Так, вот, мандаринки. Это... Так, это остались следы, короче, чтобы мы не заблудились. Так, сейчас мы пойдем по следам. Надя потерялась. А
я оставил ей след за мной из мандариновых шкурок. И сижу в засаде. Сейчас будем ее пугать, если получится. Вот еще мандаринка, вот. Вот он оставил мне следы, чтобы, короче, я шла по следам и его... Так, вот мандаринка. Ага, во. Так, вот следы. Вот следы мандаринки. Мы идем в верном направлении. Так, ну тут очень хорошие места, конечно. Кактусы, кактусы, везде кактусы. Так, вот. Так, мандаринка найдена. Мы в верном направлении идем. Я по следам шла. Мандаринок. Я по следам шла. Мандаринок. Нашла меня Надя. Раньше я хотел ее напугать. Короче, мы пришли, не знаю, видно, не видно. В общем, вот здесь такая канава. Ну, видимо, речка. И, видимо, она может даже быть глубокой, потому что там 2-3 метра. Но там нету речки. И мы, наверное, продолжим путь по вот этим вот, по этим степям. Нормально мы как бы на квартал от города отошли. По таким ландшафтам я не ходил. Вообще я на природу не очень часто выезжал. И в походе был один раз с Лехой. По-моему, сутки я там был. Примерно, да. Я тогда набирал вес и очень много хавал. И не очень был подготовлен. И я когда туда пришел, я так хотел жрать, а все хотели бухать. И я говорил, что надо срочно полить костер и что-нибудь готовить, кушать. А все говорили, да подожди, сейчас мы бутылочку бахнем, а потом будем кушать. И, в общем, я оказался в меньшинстве. Потом, еще с нами, короче, был чувак какой-то непонятный, я не знаю, чей это был, Кент. Огромный чувак такой, толстый. И он мне пока там... Короче, было две парочки. Я был один, и вот этот толстый чувак был один. Ну и парочки там своими делами занимались. А мы с этим чуваком сидели у костра. И он мне рассказывал, как у него дома там в кургане где-то. Что дом стоит на кургане, в кургане. И, короче, там к нему духи ночью приходят. И у него, короче, был такой нож. Старый, с деревянной ручкой, которая уже видавшая виды. Сам нож, металл уже такой весь в коррозии. И этот нож можно реально снимать в фильмах ужасов. Вот этим ножичком он там себе что-то нарезал. Рассказывал про духов, как он ночами там от них убегает по дому. А еще днем, когда мы гуляли, проходились там тоже, кстати, по руслу реки, вот так мы шли, только там была вода. Нам навстречу прошлись какие-то зэки. Все просто в татухах с головы до ног. Ну, не просто в татухах, а именно зэки какие-то. И, короче, когда я лег в палатку, я не знал, кого мне больше бояться. Зэков в татухах или вот этого типа с этим ножичком, которого ночью духи преследуют. И ночью, во-первых, речка журчала прямо возле палатки. И было ощущение, что просто кто-то тебе всю ночь в ухо ссыт просто. Вот так я спал. На тоненькой пенке, то есть, ну... твердо, речка в ухо сыт, и плюс что-то постоянно всю ночь, короче, какие-то ветки ломались. Я думал, ветки ломаются, это то ли вот эти зэки там где-то идут, то ли этот чувак, может, там уже куда-то ушел в лес, от духов убежал и там ветки ломает, то ли что вообще. Короче, такая выдалась ночь. Потом я утром проснулся опять раньше всех, опять я хотел жрать. И я пожрал и сказал, все, ребят, надо отсюда валить. Это уже вообще не интересно ни разу. И я оттуда самый первый бежал с этого похода. Поэтому такой из меня походник вообще. Да, а теперь меня вот занесло в такие вот края. Я так думаю, что видос получился уже достаточно длинный. Хотя только полдня прошло, и мы сейчас... пойдем, наверное, пообедаем в кафешку. И хотим попробовать попасть в музей хиппи. Не знаю, он будет работать, не будет. Там, не будет ли у него фиесты или выходного. Вообще сегодня воскресенье, да.
Вот, ну попробуем. Спасибо всем, кто смотрит, кто пишет комментарии. Все, всем пока. До следующего видоса.